Опавшие листья– это не мусор, а золото для вашего сада. Соберите их и используйте с пользой. В приствольных кругах это идеальная мульча. Слой 10-15 см защитит корни деревьев и кустарников от морозов. Просто полейте сверху, и ветер не унесет листья. На клумбах с тюльпанами и нарциссами сделайте слой около 5 см. Так растения спокойно переживут даже бесснежную зиму. Используйте опавшие листья грамотно, и ваш сад скажет вам спасибо.